Мощный термостатический фен для сушки волос. Отличается он стильным, усовершенствованным дизайном, мягкими плавными контурами и удлиненной формой. Фен мощностью в 2200 Вт создает мощный поток воздуха. Удачное сочетание мощности и скорости помогает сократить время сушки и облегчит создание укладки. Довольно мощный прибор оборудован двумя отдельными переключателями для регулировки температуры и скорости. Укомплектован насадками, двумя концентраторами и диффузором, имеющим длинные пальцы для придания волосам большого объема. Возможность индивидуальной регуляции температурного режима, подходящего именно под ваш тип волос, несомненно порадует каждого, а режим холодной подачи воздуха надежно закрепит вашу прическу. По сборке и качеству претензий нет. Фен хорошо выполняет поставленные на него задачи уже больше года, и мои родители им довольны.